Для школьников возрождение лесных массивов – это не только ответственное, но и очень интересное дело. Ежегодно они принимают участие во всероссийской акции «Живи лес». На самом деле это очень здорово приехать на природу вместе со своими одноклассниками. Чувства переполняют, эмоции, все только положительное. После посадки саженцев мальчишки и девчонки еще не раз вернутся сюда, ведь за деревьями требуется полноценный уход. Сегодня в школе номер 15 день первоклассника. Именно к этому празднику администрация решила приурочить закладку аллеи. Даже пасмурная погода не испортила отличного настроения участников акции. Наша школьная организация «Юные друзья леса» помогает школьникам, первоклассникам сажать деревья на территории школ. Наша организация также участвует в многих мероприятиях. Я стою в школьном лесничестве, потому что мне нравится помогать природе. И мы выезжаем на разные посадки леса. Вот недавно мы ездили в Абрамское лесничество, сажали там деревья. Данное школьное лесничество, оно работает по современной форме, не так, как было принято в старых школьных лесничествах. Они больше занимаются исследованием. Не гонимся и не преследуем цель, чтобы они оказывали помощь в каких-то больших объемах, фактических показателях, цифрах. Здесь главное в том, чтобы воспитать в наших детях, подрастающем поколении, любовь к нашему родному краю, к нашей природе.